Если путешествие можно спланировать или купить, то в приключения только попасть. Говорят, что приключения начинаются там, где заканчиваются дороги. Так вот, в море нет дорог совсем. Подобно первооткрывателям, мы будем искать свой уникальный путь, повторить который невозможно. Это и есть настоящее. Отправиться вперед с огромным количеством переменных и черновиком маршрута вместо точного плана. Нашей конечной точки не обозначено ни на одной карте. Мы ведомы собственным любопытством и погодой. Проживая этот опыт, учишься смотреть на мир совсем другими глазами и, возможно, лучше понимаешь свое место в нем. А после возвращаешься в привычный ритм жизни немного другим человеком. Что-то об этом узнать можно только одним способом — попробовать. Вы с нами?